кому не позволю заткнуть мне рот. Давай, погнали. Молодец. Давай. Давай. Раз, два, три. Что ты скажешь? Ты только что сказал всем нахуй. Да, мы тоже за это заплатили. Мы тоже здесь можем делать что. Раз, два, три. Классно? Если будет круто, если ты остановишься и в лес прям прокачаешь. Я сейчас сразу вспомнила прикол.